Если видимых причин подтекания масла, допустим, и расхода нету, то, как правило, проблема заключается в самом неисправности двигателя. Вот. Это может быть как поршневые маслосъемные кольца, да, или маслосъемные колпачки. То есть они выходят иногда со строя на некоторых двигателях вследствие либо перегрева, либо скажем так, некачественное использование имеется масла или, допустим, неправильной эксплуатации самого двигателя. То есть, и это имеется в виду несвоевременная замена, то есть и использование двигателя в, как бы, так сказать, экстремальных режимах, то есть больших оборотов. И вследствие этого, то есть, может двигатель перегреваться и впоследствии подъедать масло. То есть незаметно для потребителя, ну, для водителя.